Малышек, чап-чап-чап-чап, что ты там увидел? Кто там пришел? Ну, конечно, красавец Гека, стойка такая. Сегодня ветер, друзья, такой сильный. И все львы нюхают воздух, да? Да. Что ты сел? Так близко не видно тебя. Ты сел возле кучки вонючки? Все смотрят. Дальний вольер, и вожак сидит такой важный, смотрит. Стервуля такая. Гек пока вожак лежит. Гек, как всегда, метит территорию. Но там тоже все волнуются. Воздух, ветер отовсюду доносится, со всех прайдов. Чука, иди ко мне. Иди, иди сюда, посмотри, что там делается. Моя зайка, моя девочка красивая. Ну, моя красотка. А там загуляли львицы. Гек и малыш чувствуют, по-видимому. Чуку и тут хватает любви. Да? Трется у ног. Да, трется у ног. Гека хвост и убой. О, так. Покажи, что нет зубов твоих. Тут Гек, хвостый бой. Там Чук, хвостый бой. Пошли хороводить. Улыбака. Гека, ну, моську не все еще видели, как ты улыбаешься. Ну. Малышом вместе. Все носы прямо туда. Малышек, тебя же выпускали погулять. Не захотел идти. Мне так нравится, смотри, как он на девчонок смотрит. А девчонки на него. Потом на Чука посмотрел. Что вот это вот? Не хочет она. Ты, конечно, красивый такой. Иди, пожалуйся вожаку, пожалуйся. Да. Скажи, мы с тобой такой красивый. Я хотела тебе назначить свидание. А тут малышек такой. Чап-чап-чап-чап. Рядышком, под бочок. Вот, собирай девчонок вокруг себя. Собирай свой хороводик. С тобой вот это вот спокойней, надежней девчонкам. Идет. Посмотрел. Малыш, скажи, я тут, я просто покараулю. А вдруг что и произойдет? Лена Гек на парулиста. Рысака похож.
щука идет. Кир такой, брат, я все от имени тебя делаю. Все, что ты видишь, я подчиняюсь. Я ничего вообще укусил. Ты же Яшу, я ничего, не, ничего. Я просто так пошел, девчонок, ты их поверьте. А, щук его за ухо. Так пожурил, как меньшего брата. Ду-дух. Завалил. Вот это две коньяки. И пошел отзывать. Пошел. Малышек. Стереги, девчонок. Правильно. Ой. Конечно. Какие уже тут девчонки. Гек в первых рядах. Происходит. Там любовь Гека. Там все львицы загуляли. Щук такой. Малыш с девчонками. Скажи, это вот эти все разбойки не для меня. Или пойдешь посмотришь. Так, на разведочку. Да. Иди сюда, моя птичка Зинечка. Ты мой мазенький такой. Мазенький такой, халёзий такой. А, тысяча извинений. Это ты просто в туалет пришел? Да? А я думала на разбойке. Мой мальчик, да мой зайчик, да мой красивый, да. Да, да, мой хороший, мой красивый. Все, скажи, передавайте всем привет с любовью из Таяна, от малыша.